Это программа «Актуальное интервью». Здравствуйте, меня зовут Петр Васильев. О судействе 7-х спортивных игр Дети Азии, а также об организации игр мы сегодня поговорим с главной судьей соревнований, олимпийской чемпионкой по художественной гимнастике Татьяной Горбуновой. Татьяна Игоревна, здравствуйте. Здравствуйте. Первый вопрос, конечно же, я не могу не задать. Что вас связывает с Якутией и с играми Дети Азии в том числе? Да, в Якутии я оказалась первый раз в 2012 году по приглашению президента игр Дети Азии на тот момент Дмитрия Гушко и стала послом этих игр. В 2016 году игры также проходили в Якутске, и мы приехали уже с нашими гимнастками, и я была главным судьей заместителем главного судьи по гимнастике. Собственно, так я познакомилась с Якутией и приобщилась к семье игр Дети Азии. Влюбилась сразу с первого взгляда в Якутию, потому что для детей тоже были организованы такие очень обширные программы, включая разные экскурсии, образовательные программы. И мы много достопримечательностей посетили, в том числе и Ленские столбы, и пещеру Вечной мерзлоты. Поэтому у детей было очень много эмоций, а у взрослых, мне кажется, еще больше. Легко ли работать главным судьей в целом? В чем специфика заключается работы главного судьи? И какие сложности сейчас вот на этих играх? Наверное, специфика, прежде всего, это организовать судейский корпус, потому что, разумеется, я не могу быть профессионально образованным в каждом виде спорта более чем главный судья по виду спорта. Поэтому может быть только такая ситуация, когда, например, есть спорный момент, и главный судья соревнований не может принять решение, поэтому он формирует там определенный запрос, рассмотреть протест, например, и описывает там ситуацию письменно. И, собственно, собирается команда главной судейской коллегии и рассматривает этот вопрос. Если главная судейская коллегия не может принять решение, потому что есть еще, помимо там правил, есть законодательные определенные там нюансы, собственно, мы передаем уже этот запрос в Международный комитет игр, где также создается комиссия и рассматривается тот или иной вопрос. На самом деле такая ситуация в самом начале была там одна, решение было принято в пользу детей. Все остальные моменты решались на месте главной судейской коллегии по виду спорта. То есть были моменты, но они сразу же решались. Все остальные были вопросы больше по расширению квоты, потому что хотели многие участвовать, но есть положение, регламент, и как бы мне не хотелось, чтобы еще больше детей у нас участвовало в этих соревнованиях, выходить за рамки положения мы не имеем права, но я уверена, в следующий раз обязательно будет еще больше у нас участников. То есть пока никаких прецедентов не было? Нет, острых моментов пока что не было. Хочу немножко углубиться в историю, как вы сменили вот эти позиции спортсмена и стали судьей, и в целом как вообще становятся судьями? В моем случае это больше связано с тем, что мне нравится организовывать, и после завершения спортивной карьеры я не совсем, на самом деле, понимала, куда я могу пойти и где бы я могла быть полезной. Я пошла во Всероссийскую Федерацию художественной гимнастики работать, где помимо, понятно, основных там функций есть еще и проведение спортивных мероприятий. Например, там чемпионат мира, чемпионат Европы, и создается также комитет, дирекция по проведению. Я участвовала каждый раз в организации этих соревнований. Участвую по сей день. И, разумеется, уже прошло более примерно 14 лет с момента завершения мною спортивной карьеры. И, конечно, уже есть опыт организации и судейства. И ведь это не просто судейство как таковое, сказать, кто лучше, кто хуже. Есть еще и, не знаю, мандатная комиссия и то, что прилегает к главной судейской коллегии. Собственно, за это тоже нужно отвечать. Нужно проверить у всех допуски, у всех, не знаю,
знаю, регистрации и прочее, прочее. Есть определенный пакет документов, который проверяет мандатная комиссия. Мандатная комиссия входит в состав там, судейской коллегии и есть главная судейская коллегия. Поэтому сказать, что как-то к этому, наверное, там готовятся или обучаются, наверное, нет. Просто так жизнь складывается, что кому-то нравится там судить, кому-то тренировать, а мне нравится, например, организовывать тех людей, которые профессионалы в своем виде спорта и в своем деле. А как думаете, тяжелее судить детей или взрослых? Я Или- абсолютно точно уверена в том, что как раз-таки судить детей – это архисложно. У меня был опыт именно судейства непосредственно там, в художественной гимнастике, и я часто входила в апелляционное жюри, и в какой-то момент я попросила не включать меня в это жюри, потому что мне каждый раз было очень сложно там, принимать эти решения, ну, когда это решение в любом случае нужно принять, а это дети, и я вижу, там, ну, особенно, допустим, в субъективных видах спорта, это чаще всего, разумеется, происходит, когда дети, может быть, плюс-минус там равны, и тот ребенок, который там на втором месте, он очень расстраивается, и ну, мне было очень как бы не по себе, я по натуре такой все равно более там, добрый человек, и мне, конечно, деток этих было очень жалко, но их в любом случае приучает к тому, что это спорт, поэтому всегда будет и первое место, и второе, и третье. Не бывает так, что все выиграли. Это хороший опыт, если ты занимаешь второе место. Тебе, ну не знаю, я не могу сейчас вспомнить конкретную какую-то ситуацию, но мне кажется, это все-таки должно придавать силы еще больше тренироваться и двигаться дальше, чтобы занять там первое место. Значит, тебе еще надо больше приложить усилий. А нельзя сказать, что те, кто сейчас участвует на Детях Азии, они уже все победители? Можно сказать, я с вами полностью согласна, потому что сюда проходил отбор в там, каждой республике или в каждой стране. Вот, например, мне мой коллега сказал, что, по-моему, в Монголии, не буду обманывать, но полгода отбирались спортсмены. Наверное, в каждом регионе свой был отбор, но сюда приехали действительно самые лучшие дети. Там, в нашей команде это первые номера сборной команды России и так далее. Поэтому, конечно, они уже лучшие, уже чемпионы, и именно поэтому для них созданы уже олимпийские условия. Если вот пройти этот путь от того, как встретили наших спортсменов, до того, как их проводили, это ну, вот действительно такая маленькая олимпийская поездка, не знаю, размещение в деревне спортсменов. Да, во-первых, ну, я про это уникальное место уже очень много говорила. Приветствие, какие коллективы приветствовали всех спортсменов в амфитеатре в день открытия деревни. Приехало все руководство. Какое было открытие, когда спортсмены шли, махали рукой, их все приветствовали. Ну, так происходит только на Олимпийских играх. Сами соревнования, если вы видели, какие декорации были созданы для этих спортсменов. Ведь можно было поставить, ну, извините, лавочки, и судьи бы, там, не знаю, эти зрители бы присели. А там все создано уже с таким размахом, как будто это, даже не знаю, ну, вот я говорю, это даже не чемпионат мира, вот в моем понимании. Это просто уже заявка на Олимпийские игры. Какая церемония награждения? Опять же, этих детей награждают очень там, известные, уважаемые люди. Им дарят неимоверной красоты медали. Они такие тяжелые, красивые, в коробочках, там, со значочком. Эти игрушки. Ну, то есть вот все вот это такой большой, как сказать, не знаю, большое такое впечатление, которое ну, не может не остаться как бы в их сердце. Поэтому как раз здесь и все создано для того, что сюда приехали лучшие дети, и вот для них всех это все вот такое создано от начала до конца с игрушечками, с там, рюкзачками, экипировкой и вот этой атмосферой. Культурные программы. Да, и культурные программы, и они в океанариум поехали, и блины пекли. И вот как бы когда они в центре
вселенной, и вот вся вселенная вокруг них все хочет сделать так, чтобы они надолго это запомнили. Ну, безусловно, здесь на празднике спорта все внимание только детям. Но я не могу вас не спросить про художественную гимнастику. Это все-таки ваш профиль. Были на соревнованиях? Конечно. 3 дня. 3 дня. Ответственно. Как вам от начала Ой, до конца? великолепно. И, естественно, я очень переживала как раз, наверное, больше всего за художественную гимнастику, потому что, разумеется, там были и наши спортсменки, и мне очень хотелось, у меня, знаете, у меня разрывалось сердце, потому что мне очень хотелось, чтобы и наши девочки выиграли, но одновременно, так как я в этот раз болела за наших друзей, за там, Узбекистан, за Армению, за Кыргызстан, я, наверное, так не болела никогда, потому что мне очень хочется, чтобы наши друзья также завоевали много медалей, чтобы они прониклись этим спортивным праздником и через 2 года обязательно приехали в Якутск на 8-е игры. Вот представитель команды Узбекистана на приеме сказал, что их президент поддерживает нашу страну, нашего президента, и сказал обязательно участвовать в этих играх, выделил им самолет, 250 участников направил на эти игры, и я очень болела за Узбекистан, чтобы они тоже завоевали медали. И вот в художественной гимнастике в групповом упражнении они взяли серебряные медали. И я очень этому радовалась, хотя я такой патриот и всегда хочу, чтобы Россия все выигрывала. Но ситуация сейчас складывается таким образом, что я сейчас радуюсь больше тому, что наши друзья тоже с медалями. Ну, раз уж мы на такой позитивной ноте, я предлагаю двигаться к концу. Какие-то пожелания в целом всем болельщикам, ну и, конечно же, нашей сборной Якутии? Да, нашим болельщикам всем я желаю наслаждаться. То вот как я, как главный судья, езжу на все соревнования и наслаждаюсь, потому что организовано все на высочайшем уровне, и самые лучшие дети, и смотреть на них одно удовольствие. Якутским спортсменам я пожелаю продолжать двигаться вперед. Я вижу уже очень хорошие результаты и даже в художественной гимнастике, хотя раньше были они не такие высокие, уже намного все стало лучше. И в других видах спорта, вот мы сегодня были свидетелями, как спортсмены Якутии завоевали золотые медали, поэтому, мне кажется, на правильном пути и только вперед к новым победам. Татьяна Игоревна, спасибо. Ждем вас в Якутске в 2024 году. Спасибо. Это была программа «Актуальное интервью». Увидимся.